Вітаю всех на цьому каналі, ім'я Мене Діс, і сегодня будемо говорити про фильм Жахів в будинок у Сколокферу. Наприклад, скажу, це не кіноогляд, я не знаю не огляд фильму, аналіз фильму це просто моя суб'єктивна думка, це просто мои э, почуття не роздумає стосовно цього фильму. Вибачитися мібаш на цей фільм. То, якщо не любите нагатив, якщо ви любите цей фільм і не хочете чути а, якусь нагативну думку, то неспокійною душею можете це вмикати. Я не бачу сенсу зараз розповідати про сюжет, так як це відео створено для тих. том же этот фильм «Давай все». И вот, распорядиться видео створено в большинстве просто тому, что я хочу выработать и заспокоитесь. Вы знаете, есть фильм, который тебе не понравился ну и хуй с ним, как бы. Все, все и забыв по для других творов. А тут, как бы фильм мне и, и не понравился Але думками я періодично до нього вертаюсь. І тому и я просто сподіваюся, що зараз я от вибомблюсь і и заспокоюсь. І все. І він перестав мене отриговити. Тому ну, давайте начнем, пожалуй, з того, що мені сподобалось. А на диво, все ж таки мне что-то понравилось. Это сама идея этого фильма про это еще, без, гианисту, то, что без то живет место маленькое там. Которое уже полностью створено из воску. Ну, самое... Будивля там из воску, а вот люди в них, да. Еще любили ли вы в целом месте, это буквально Винсент и его брат? И вот сейчас мы будем я как раз, вот, как будто на пусковой фигуре, музей. Да вот, да я как раз буквально все в созвездку, блядь, ну это шедевр нахуй. Это прекрасно, это интересно. И как раз Винсент сам по себе монтаж мне сподобался. Сам это уже малюю его на фоне. Прекрасный персонаж. Просто. Сколько же я его вот так мало показала? И да, мне на выставке того еще там показала. Понятно, я в то, что мне не, не сподобалось. И вот самая главная проблема в том, что мне сподобалось набагато больше, как бы акцент Э, був саме на Вінсенті, а не на главных героях, которых мы видим по итогу. Мне кажется, было липше, бы лучше, если бы была история развернута, и показать это сбоку как раз Винсента, э, сбоку самого цього дома, но, да. по сути, мы про них ничего не знаем. Нам показалось спочатку. Когда они были еще маленькими, когда был было приостёгнуто к стрельцу, и когда он вырывался, и когда мы дизнаем, что это был сам он, это когда мы уже с головными ревами, а его как раз дитячий стрелец, ну, давно ещё его не были. и где он окровавленный був? Что с ним было? Чего? нихуя не сказал. Показал еще он и... Вы знаете, сиамские он да? Ну, да, он был скриплый, типа. а ну, -то... <laughs> не только. А, он был чем, и потом их... Я и сам этому у Винсента из рода он был на обличье. я думаю, что это за несколько месяцев тому же, чего он не помнит, ну, боже. Ладно, ничего, что помнит, а... Donc voilà, c'est sais, tu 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 sais, Vous вырезать максимально не в свое дело. Подруга главным мнением. И бойфренд пусти на ебутся. И брат главный мнение такой, типа колдать бой. Такой типа тру пацан и его подсос. Эх. Не люблю фильмов, но типа, тип клубочбой. Так я думаю, же завтра с вайбами. Я давай бы выйдем бы бы в по-мужски. Идиотизм. Клише и идиотизм. А он на за, за все эти шайки вы, я избил самый адекватный. Он там, я вечер сочи, я с мозгой. Не перебачу смерть, мого сонечка солнышко моей бусинки... Винсент известен. Винсент, мой кумир, просто прекрасный... Э, Прекрасная людина. Да? Чудово просто видеть то, что он делает, это мастерство. Я не хочу, чтобы ты думки. Все заряду мастерства, как говорится. Просто, повторю, чудовольная, да, она ну, могла бы дружить. Трошка интереса про героиню. меня я запомнил, запомнил я запомнил до фамилии Тихо Винсента, и было. на целом, все равно, в меня Такой же главной Ее пацанчик. Вот видите, у вас сломалась машина, вам показали данное ближайшее место, где ее заправка и где вы можете найти м -м, ту деталь, короче, для машины, которая вам необходима. Окей. Вы лежите заправку, заправке, бачите, зачем она? Ну ебать. Ну, Пришли шукать людей, которые там працуют. Вырываетесь в церковь, находите людей, но там похороны а матери а цієї людини. Да? І ви такі, і бать, а нам до так потрібно. І він така, типу, мрець, і саме тому ви вламались мені на похорон близької мені людини? Ну де? Да. А чому мені? Окей. А, він сказав, Его так, Его, я його почекати, він такий, окей, без проблем, почекаємо. Знайшли музей. Надпись на дверях. Зачем она? Дернув дверь, дверь открылась. Решили но ну, ну, на ноль! Ебать пошли! Ну, бы тут мы спряли. Ну, мы... Хотя не... Как бы оно было реально заброшено, тогда я осуждаю. Но ну, э, я бы так сказать, э, ну, нужно знала, что это так то, можно было пропустить тысячу обложенных, притюя, ну, там, эти, а вломи, вломилась и вломилась, добре, пришла, чтобы деться-то все поломала, ладно, на все там, знаете, только фигуру поломала, она все поломала своими грудными руками, все потрогала, побегала, попрыгала. Все помню, а вот ты за. Потом пришли на заправку. Вы, Просто я не могу с Фу, я думаю, Вот, а, мне? Че? Ну, а я не никого не а она вся одна плита в мне. нас почему у нас там, боже, ваш что там. Футбольный матч был в Чеши. Это если матч пойдет. ваш лево, сука, ты вот свой И Ой, мама, видно, я не можем.

Любовь заместо того, чтобы сказать, блядь, не не або сюда, ну не ну так ты не седешь, думай, не седешь, думай, ты не седешь, думай, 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 Це після цього в треба кланятись. не знаю, взагалі, максимально себе додому. Тобто я без тобою пиво щоб ти у мене сам. Ну ладно, що ти робиш після цього? Ну звісно, підеш копатись по речам інших людей. Звісно, ти підеш ходити по кімнатам. Em os caixões está escrito, todas as fotos estão escondidas, tudo, merda, cruzado. O que é um essa tradução, que é um brincadeira, eu não entendo. Talvez seja uma reclama American Mas eu não American це странно, це ну якось не виховано. Це як мінімум не красиво. І давайте подивимось на це з боку людей, у котрих ви почали ходити по сікнах, ось і лазити. Ну, блядь. Ну, а, якщо б це сталося зі мною, це диво дивне, Пришло до крови, до того, по всем речам лазать, я, я пристрелил себе спокойненько. Блять, так как это Америка, и там я спокойно могу сказать, что, ну, не знаю, что люди, я, подумаю, что в, правый, я не знаю, что людину, я подумал, что меня огребляют. И был бы правый, потому я не знаю, с какой намерения эта людина и Говорите, помоги мне чем. Не поэтому Винсент молодец, помогать. Я вчера чувака и прибыл. И там же в Малабуте, знаете, мораль на три баллисты не в своем деле. Еще у просто питание, э, что такого Винсент любил в Ульяшику и чего он знал в Улис. просто перед этим предлогом Вина в тему Ульяшику опылился. Але це питання, на яке я ніколи відповідь не отримав. З не ми зібралися. Але патрона и і бойфренд. Як я казав, не будь я постійно, дякую дуже приємно, блядь, я їм взагалі то. Коли їх вбили, теж мало бути Tudy jich netreba chujňově zajmátys. Ne znam, je, malizotno. jak je byl si pětletky. Že vůbec nejde těho. z Já hledu je Čemu v tak třeba se scény zapchnout? Ne dle toho filmu žáchev byl A ty než на то маньяка поддаваться, или на то нормального человека. Вот эти вот ваши шаги, они не будут сражаться. И теперь, потому что, с одной точки зрения, это все таки так И тот факт, что вы, его помадли, что весь раскол будинок поплавишься из воды, главное имя среди братом выжилым, я братым. Протим... Ну, мало того, что пришли. То, полный беспредел, вылез против живой. Вы так хорошо, вот то, что мы в повороте на туда. Да ты ж не хата, звичь нам отведем. Просто отклеим на двери, повить шинам. И ты ж будем ходить по всем кимнатам, все дивитесь. Та поводят на тебя, це взагалі інша історія. Це взагалі буде в іншому відео треба розповідати про це діло. Але все одно, причем по ночам и с ногами с воды вышел Ну, прикиньте, я до вас, до того приду, вот вы меня не знаете. Я просто приду к вам додому, начну э, по всем речам лазать, все трогать, по всем шафам, э, все перекладывать. А потом, э, фига за троллики, пиздец, а в полу треба. И как бы,

мне, знаете, реально было бы цикловище, я бы историю повернуть и показывать через призму э, Бо Винсента и я Бофф, як целый третий раз Барты, который там, Энтропос Боров, которым является та же Эрбрат, опять же, по-моему, в завале нихуя. Зато не знаю, мы знаем еще волну это. Ой, вот она И я за своим хлопцем не Найс. Дуже приятно. Союз пусть всего себе до радости. А как бы... Вот выжил бы Винсент. Да? Залышился бы прекрасный бодрилок в восковом фигу. Просто взрывал так и... Такий шедевр некую повагу до мистецтва. Все кайлята требуют за це. Фу, осуждаю. Максимально. Ну тоди б, реально, в конце было б вариантом, что вот типа, это не треба листи на свои дела и лазать по чужим речам. Я чудово разумею, что навіть, как бы, я бы, ну, не полез по чужим этим матом він би, воно б залишило його живим, скоріш за все, вони Але... не дали б піти. Але і нема гарантії, що якби вони все ж таки були вдвох, то вони б не смогли втекти. А так потім ми їх розділили по одному бывало. Ще мене дуже выписал в кінці. Он бежит за главной героиней, идёт мстить за брата. И вот мой же... мой же, короче, добирается до главной героини, он сейчас хочет ее и она ему говорит... «Да мне вбивай меня, ты же художник!» Он не понял, что он имеет на увазе. Он такой «Ты же художник!» и Если он художник то, він, ну, может, -то он не можете просто ты засмеяться, и да, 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 Вот, а він, так, бывает, и, так, Бля -бля -бля. да, так да, до да, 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 целым показать. да, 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 Особенно, когда вы в целом не злоблядь. Не нести в жизни людей, будь ласка. Вам ухудшающая вода. Не нести не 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 в чужие спорах. И не, не по чужим домам. На До этом, я думаю, думаю можно заканчивать. надеюсь, что вы поняли, что я имею на увазе. Jei pageidaujate, ar nepageidaujate, puskite komentarą. Ir pasižiūrėkite į šį kanalą. Galite taip pat užsiprenumeruoti naujus standartus, balankomis. Ir kai ką pamatysime, net baj.